Все, коробку сняли. 1,5 часа понадобилось. Да? Ну. Вот это не оно. Нет, но... Да, оно просто цвет другой. Да? Угу. А, мы да, это на Mitsubishi. Может быть, меня застраивает? Дали? А где твой трактор? Тихо. Что-то, задний как не зацепили его. Давай, Макс. Ну, просто рука уже вся вниз. А, да, бежит, ну. Вот за пластину зацепить. Да, это не получается у нас там. По-любому. А пускай на землю, на землю. Полностью на землю. Опусти на землю его. Я хотел на подложку, чтобы сразу выкатить, мыть его. Нам сейчас надо бублик снять сначала, потом его поставить уже это. Вон на кантователь одевай и мой. Какую подложку ты его? Надо бублик сначала скинуть. Вот, хотел выкатить. Вот, надо было сразу кинуть его. На вот эту хуйню ты ее поломаешь сейчас. Она сразу же сломается. Выкати он там на этот самый, на кантователе и мой с краюшком. Так, еще раз проговорю, кому непонятно из-за чего был стук. Слышали, да, как бьет поршень? И вместе перекладки получается, так как этот дизель впрыск идет раньше, чем поршень доходит до ВМТ, происходит впрыск и возгорание смеси. Ну и соответственно получается, что вместе перекладки Пробки новые стоят. идет удар юбки поршня о стенку цилиндра. Да не, пробки не новые, просто он вымытый. Да. На пробках. Так, надо сейчас его быстренько раскидать и завтра везти его на ремонт. Так, вот разбираем этот двигатель, который стучал. Вот, поворачаешь, вот смотрите, следы побежалости на валун, на шейках. Один, вот вторая. Вов, покрути. Вот это вот мне не нравится. Сейчас снимем шатуны и уже будет видно. Да ты рукой, наверное, протянешь. Вот видите, прям большие следы побежалости. Здесь. Непонятно, это, блин. Ну я на заводских валах такое не видел. У нас лежат валы вот. Ну, здесь не так А сильно. здесь не сильно на втором, третьем. Ну-ка на той стороне покрути. А здесь вот опять есть. Ну, Да, вал если бы я был, быстрее бы вкладыш провернул. Ну, сейчас мы сейчас вкладыши увидим. Если не того размера вкладыши стояли, ну или пиздец их позадирало все. Ладно, разбираемся дальше. Мотор специально не ставим на кантователь, потому что смысла нету. Его сейчас нужно быстро раскидать. И это... Что, пистолетом? Это, и завтра уже везти надо. Договорились, что быстро нам его сделают. Эту подцепите, чтобы поршня вы смогли пронумеровать сразу же. Ну, нет, вот поставим. Ты их пока утопишь. Ругать-то Я думал, нахера. Вова заберет его. Ну, да, конечно, если ты крутишь так быстро. Ну, подымай крышку. Крышку подымай. Нет, ты прокрути. Все. Так вот он. Подыми, потом будем смотреть, какой он. Подожди. Вал прокрути. Я думаю, он сам уйдет. Нет? Все, видишь? Угу. Капец. Ну ты видишь, вкладыш трогать не будем. Наханаем.
Главное дошлифовать. Темные. Дошлифовать, а полировать. Полировать. Сейчас нужно размер стоит, смотреть. Это, а что, здесь не должно же быть. Кстати, почему? Подожди, нет, в крышке тоже не должна быть масло канала. Они правильно же по замкам стоят. Так, ты ж вот так нумеровал? Наоборот. Замок где? Замок вон тут. Значит, замок тот должен быть с противоположной стороны, правильно? Ой, нет. Все правильно, замок. Я не понял, а где проточка под маслоканал? Там тоже ее нет? Нет, там вроде Ладно, есть. откручивай другой. Сейчас просто надо поршень закусить один. Ну, ты его там оставь, сейчас толкни его, да, пальцем. Все, там останется. Сейчас второй снимаем. Не помню, по мне так прослабленные, да? Ух ты, здесь то же самое. Почернели. Чё? Задиры, царапины. Черные, ну. Все то же самое. Сюда складывай. Давай третий. А где гайка еще одна, Макс? Ты еще Ну там она валяется. Или ты с головки не вытащил? То же самое. С этим выкрутился, да? Я говорю, и болт упал. То же самое. Сбивай их вниз. Нет, да столкни их вниз. Он болт лежит. Чтобы не запали. Не, еще ниже опускай. Подождите, я достану все. Отсюда. Какие точили такие борозды уже на этих, на шейках. Это ты... Ну не торопитесь. Держи. Я же поднял тебя. Подожди, да я поршень-то выкину вниз. Надо будет. Палочку. Вон молоток за тебя. Короткий. Даже не достанет. Тяжело отходят. Видимо, вот он зажатый и был. То же самое. О, здесь Вообще борозда, бля. тут просто гидроклина не было. Тут прям я в перчатке чувствую. Сейчас смотри, короче, поднимаем его и вытаскиваем. Куда ты вытащишь? Ага. Поршня вытащите. Нафига? Зачем? Откручивай Откручивай коленом. плиту. Подожди. Хочу показать. Смотрите, видите, вот это белое. Это такой слой герметика. Они сюда нашарашили, блядь. А мотор один хер, блядь, весь был сопливый, блядь. Тут, блядь, сборщики, нахуй. Все, блядь, залили герметиком. Сейчас посыпятся эти. Не посыпется. Вот, бряк. Бряк с какого бряк? Красава. Ну, здесь один. Одну сторону опускайте. Ох, пусти. Что там, покажи. То же самое. Ух ты, я. Пиздец, задрала она. Первый, да? Первый. А эти, блядь, еще более-менее. Здесь то же самое. Вот он перегрев по валу пошел, то что, бля, не в размер отшлифованный. Че, вал носите туда? Так, все выпало. Да. Просто они все потемнели. Подписывай, доставай, подписывай. Падыша? А я уже вижу, то, что здесь поршням крендец, походу. Такие задиры наверх. Пиши, 3, 2, 1. Че? Да, Макс, ты. Да, напишет, потом будешь выбивать. Может, я выбил, потом напишите. Пиздец им нахуй.
Да. Нет, их почистить еще можно. Так вот, смотри, задиры. На. Не запиры. Ой, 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 ой. Новый Porsche? Нет, старый Новый, Porsche. новый. Ну, как это? Вот за 20 тысяч вот этого соберется? А потому что они не в размер были. Ой. А вот тут капец обрезался. Ай. Ой. А первый самая жопа на Первый вообще жопа. Говорил, что их разъебашит здесь по бокам. Первый вообще все. Трещины, вон трещины пошли. О, бля, пиздец ему. Короче, еще бы чуть-чуть и все. И он бы... Он весь. Ой, смотрите, пояс как расхреначил. О, да. Его слезало, не расхреначило, его слезало просто. Натянуло сюда. Да, и с этой стороны его как било, так и било. Краба возьми. Что-то я не знаю, можно ли их поставить второй раз или нет. Или наши ставят. Просто сейчас Миша попросит эти самые Поршня? поршня, скажет, давайте мне поршня, чтобы, Вот наши, которые хорошие, отдавать. чтобы сказать, можно будет что-нибудь сточить или нельзя. Фильтр как откручивается, смотри. Красотища. Да просто вы положили на него мотор, и он кривой стал. Мне не нужен он. Что, забрызгивай химией, моем и грузим в машину. Тут у нас перед боксом бардак, весна пришла, дорогу еще не сделали. Вообще тут капец всему. Что надо, наверное, надо было вытащить, а что... Под одного герметика тут все это очищать. Пипец сколько. Да, тут, блин, день будешь только сидеть, Чистить его. герметик шоркать, ну. Просто это как они делали капиталку, что я не понимаю. Просто угробить новые поршня, Все угробили, ну. угробить вкладыши, коленвал, шлифовать. Да, конечно. Видишь, что нормально, точнее его. Что, поршня тоже будет. Реально взяли наждачкой шорт, да и все. Нет, судя как тут залито все герметиком, они его разбирали. Они его весь, блин, исковеркали. Жаль, не снял, что как выглядела система охлаждения, выход с с помпы водяной на водяной канал, рубашку охлаждения, был на 40% перекрыт герметиком. Так, вот смотрите, я немножко неправильно сказал, там на эмоциях, когда доставал. Да, вкладыши мененные были при ремонте. Вот это получается нижняя крышка, совершенно ничего не сточилось. Все цвет свой имеет, все нормально. Верхняя часть на шатуне, смотрите, попиленная. Ну, то есть явно получается, либо был не дожат нормально, не дожаты шейки, шатуны, ну и что и корни, и эти самые, и шатунные, либо просаженный вал. Вот, ну и сейчас я вам покажу
поршня, в каком состоянии, и в частности, который долбил. Вот это вот сейчас все отвезем к промерщику, он затянет их, согласно номеров, промеряет и скажет уже, надо нам будет шлифовать вал, либо не надо. Может, обойдемся просто полировкой. Так, вот еще раз показываю, что произошло с поршнем. Вот это поршень первого цилиндра. Там, где мы на стенках видели задиры. Ну вот получается. Так наволокло его, что вот они. Видите. Поршневая первого ремонта. Все это из-за того, что большие зазоры, ну, неправильно расточили цилиндр. Вот такой он должен быть. Видите? Противоскольжение, краска. Вот. Это 4-й. Более-менее. Сейчас встает вопрос, придется менять и поршня. Либо покупать. Нет, а что покупать-то? Все целые. Хорошо, давай принимать решение. Либо мы покупаем один поршень второго ремонта. Да, сейчас подсохнет все. Прицеп пригоню и на алюминий все нафиг вывезем. На металл, да, алюминий. Все, машину разобрали. Везде все пусто. На промер завтра увозим. Все аккуратно лежит в багажнике ровным слоем. Что ты? Конечно, ты уж напил, посыпал. Конечно, что ты же пролил антифриз. Запасы до этой коробки, Вова. Нравится еще 10 сантиметров места. Все загружено в машину. Блок, вал, плита, поршня с крышками. Будем все промерять завтра. На этом, наверное, видео закончим. И оно возобновится только когда начнем собирать мотор.